Мы продолжаем рассказывать о записях, сделанных в разные годы на нашем карельоне Петропавловской крепости. И сегодня я расскажу про диск, который называется «Душа колокола». Почему такое название? Это название в русском стиле. И вот вы видите, мы снимаем стендап на фоне билибинских елочек. И на этом диске собрана только русская музыка, сыгранная на карельоне. Когда он вышел, а это был 2007 год, это был единственный в мире карельонный диск, состоящий только из русской музыки. Что тут есть? Начинается он с мелодии Дмитрия Бортнянского «Коль славен наш Господь в Сионе». Мне хотелось передать разницу между курантами, которые именно эту мелодию играют каждый час на своих колоколах, и тем, как это может прозвучать на карельонных колоколах в исполнении живого карельониста. Тут есть еще русские романсы популярные: «Гори, гори, моя звезда», «Я встретил вас», «Вечерний звон». Есть некоторое количество русских народных песен. Это нормально, как вы знаете из наших предыдущих роликов о карельоне. Одна из основополагающих карельонных традиций во всем мире — играть народную музыку на карельоне. И есть, конечно, музыка Чайковского. Какой русский диск без музыки Чайковского? У меня вообще много личного связано с этим диском. Это был первый диск вообще, который я записывала в жизни. И я вспоминаю эти дни с большим удовольствием. Был вообще потрясающий режим такой в жизни. Мы тогда проводили фестивальные концерты много, каждую неделю несколько раз. То есть фестиваль длился почти все лето. Потом мы уже перешли на ту форму, в которой он пребывает и сейчас. Последняя декада июня, первая декада июля. А вот именно в то единственное лето 2007 года фестиваль длился практически все лето. И для записи диска мы запросили в крепости разрешение на доступ в ночные часы. Потому что очень важно, когда записывается диск, ну, на концертной записи может быть по-разному, живьем оно и есть живьем, а когда вот именно диск пишешь, то очень-очень важно, чтобы была максимальная тишина вокруг, чтобы не было никаких вокруг паразитных звуков. И вот вся команда, которая этим занималась, мы жили совершенно потрясающе. Утром я приходила в крепость на репетицию, вечером я играла концерт, и ночью мы писали диск. Когда спали, не помню. Что ж, этот диск, вот у него, кстати говоря, дизайн — это второй его дизайн, потому что первый тираж вышел в другом дизайне с колоколами на обложке, и он разошелся очень быстро. Был допечатан дополнительный тираж вот с таким колокольчиком. Колокольчик называется «Рапунцель». И в дизайне этого диска есть секрет. Вот этот колокольчик. Я покажу поближе. Вот этот колокольчик в таком виде. Мы открываем диск, и колокольчик тоже открывается. Вот такой маленький забавный сюрприз тут есть. Что ж, слушайте один номер с диска «Душа колокола».